Medical Lessons представляет дополнительные тоны сердца. Дополнительные тоны сердца чаще всего появляются при различных патологических состояниях. Существует несколько дополнительных тонов. Третий тон сердца или протодиастолический ритм галопа, четвертый тон сердца или пресистолический ритм галопа, суммационный галоп, систолический галоп и тон или щелчок открытия митрального клапана. Всех их объединяет то, что они имеют трехчленный ритм, напоминающий скакание лошади. Поэтому они и называются галопами. Но прежде чем начать разбор тонов, давайте вспомним сердечный цикл. Сердечный цикл состоит из периода расслабления, диастола, в течение которого происходит наполнение сердца кровью, и периода сокращения, систола. Во время систолы желудочков, пока атривентрикулярные клапаны закрыты, большой объем крови накапливается в предсердиях. Как только систола заканчивается и давление в желудочках падает до очень низкого диастолического уровня, атривентрикулярные клапаны открываются. Кровь быстро поступает в желудочки из предсердий, где давление в это время несколько выше. Этот период называется периодом быстрого наполнения желудочков. Период быстрого наполнения продолжается в первую треть диастолы желудочков. В течение средней трети диастолы в желудочки поступает сравнительно небольшой объем крови. Это кровь, которая продолжает изливаться из вен в предсердия, а из предсердий непосредственно в желудочки. Этот период медленного наполнения желудочков. Во время заключительной трети диастолы желудочков происходит сокращение предсердий. Они создают дополнительное усилие для поступления в желудочки еще 20% общего объема притекающей крови. Третий тон возникает в конце фазы быстрого наполнения желудочков через 0,16 до 20 секунды после второго тона во время диастолы. Поэтому он и называется протодиастолическим. Порция крови в фазу быстрого наполнения желудочков из предсердий ударяется в желудочки. У здоровых людей удар крови амортизируется нормально расслабляющимся миокардом желудочка. У больных с повреждениями сердечной мышцы значительно падает сократимость миокарда желудочка и появляется третий тон. На фонокардиограмме он будет располагаться тотчас после второго, а при выслушивании будет звучать так. Четвертый тон сердца возникает во время активной систолы предсердий непосредственно перед первым тоном и называется пресистолическим. Фазу быстрого и медленного наполнения 80% крови находится в желудочках. Оставшиеся 20% крови в активную систолу предсердий ударяется о верхний фронт имеющейся крови. Сила такого удара зависит от конечного диастолического давления в желудочке, а величина давления зависит от способности миокарда растягиваться. Другими словами, если сердце плохо растягивается, то появляется четвертый тон. Суммационный галоп – трехчленный ритм, возникающий из-за слияния третьего и четвертого тонов в один дополнительный тон. Такое состояние часто наблюдается при тахикардии. Систолический галоп – это трехчленный ритм, возникающий при появлении в период систолы желудочков между первым и вторым тоном дополнительного короткого тона или систолического щелчка. Причинами появления систолического щелчка могут служить: первое. Удар порции крови об уплотненную стенку восходящей части аорты в самом начале периода изгнания крови из левого желудочка. И второе – это пролапс, прогибание створки митрального клапана в полость левого предсердия. Послушаем звук на примере пролапса митрального клапана. Тон, щелчок открытия митрального клапана – это щелчок, появляющийся при стенозе митрального клапана. Когда створки клапана сокращаются, кровь из левого предсердия с большой силой ударяется в сросшиеся створки клапана, что приводит к появлению короткого щелчка при открытии клапана. Этот звук лучше выслушивается на верхушке сердца и отличается от третьего тона тем, что имеет хлопающий первый тон и акцентированный второй тон. Эта мелодия напоминает ритм перепела.
каковы дополнительные тоны сердца. В следующем видео мы рассмотрим шумы сердца.